у тебя... В целях профилактики распространения вирусных инфекций обслуживание без масок не разрешается. Всем привет, друзья! Сегодня у нас в Петербурге с краткосрочным визитом наш дорогой гость. Я думаю, многие не только в Петербурге, в Осетии его знают. Это Зорбек Токати. Ассоциируется у многих он с брендом национальной одежды Frank Shop. Это бейсболки, это майки, футболки, спортивная экипировка, которую носят многие спортсмены, не только в Осетии, но и за пределами. Зорбек, здравствуй. Мы решили тебя недолго перехватить и задать тебе пару вопросов. Я думаю, нашим подписчикам будет интересно. Добрый день, Казбек. Я знаю, что ты какое-то время жил в Петербурге, да, может, во время учебы. Расскажи, пожалуйста, об этом поподробнее, чем занимался там, почему, может быть, пришлось тебе уехать, может быть, скучал по Осетии и так далее. Да, все правильно, Казбек. На протяжении 6,5 лет я прожил в Санкт-Петербурге, поступил в финансово-экономический университет, с удовольствием прожил в Питере, закончил университет и решил, что где родился, там и пригодился. Надо ехать домой и работать на благо своего народа, развивать культуру национальную в новом формате. Идея была таковой, чтобы вынести национальные культурные мотивы на улице. За счет того, что, вероятнее всего, по моему субъективному мнению, музеи и выставки это не столь интересует нынешнюю молодежь. Мы вот формат немного переделали и в более доступном формате преподнесли все то же самое, что можно увидеть, собственно говоря, и на культурных площадках региона. Кроме учебы в Петербурге, я знаю, ты занимался еще танцами осетинскими, да? Может быть, какие-то запоминающиеся, может быть, события, может быть, мероприятия были интересные, если помнишь, поделись, пожалуйста. Ну, конечно, надо было как-то свой патриотизм удовлетворять и душу раскрывать в пользу осетинского. Да, танцевали в ансамбле Иристон СПБ, выступали на всякого рода площадках, в осетинских диаспорах и так далее и тому подобное. Но этого было недостаточно для реализации каких-то национально-патриотических мотивов. Помимо всего этого, изучая глубоко историю нашего народа, нашей культуры, так и начали заниматься тем, чем занимаемся. Как тебе пришла эта идея начать заняться национальной одеждой, национальной атрибутикой? Предпосылки были еще в 2014 году, когда я ради своего коммерческого интереса начал заниматься перепродажей спортивной экипировки. То есть я нашел дилера крупного российского уровня, приобретал у него экипировку обычную, то есть стоковые версии брендовых спортивных экипировок. Заинтересовало меня это совсем немного, то есть ничего в этом созидательного я не нашел. Это все было в 2014 году, пришлось на девальвацию рубля, экономический кризис, спад на покупательской способности. Тогда пришлось законсервировать свою деятельность, и было достаточно много времени для того, чтобы хорошенько обдумать и подумать, чем заниматься. На самом деле какого-то чем-то обоснованного выбора не было, потому что коммерческого интереса не присутствовало в этой деятельности. Скорее всего, это монетизированное хобби, вот так можно назвать, потому что начал заниматься этим для души. Стартап был абсолютно смешным, его даже стартапом не назвать, то есть там в районе 15-20 тысяч рублей стартовые инвестиции. Главное, чтобы была идея, а деньги это уже второстепенный аспект. Зорбек, вот ты упомянул экономический кризис, девальвацию рубля. Тут как раз таки, я думаю, тебе твое экономическое образование пригодилось, да? Да. Я на самом деле являюсь большим поклонником всякого рода тренингов экономических. Там Роберт Кийосаки, это мой кумир. Со слов Кийосаки было четко, ясно, понятно, что любой экономический кризис — это время возможностей. Вот я свои возможности не упустил, скажем так. На данный момент твой бренд, это как бы считается твой основной заработок или также хобби? Чем занимаешься, чем твой основной заработок? Кормишь семью, скажем так? Стараюсь не искать в своем хобби экономической составляющей, финансового интереса. Честно сказать, 2 месяца были тяжелые, 2 месяца я попробовал искать там экономическую какую-то идею. Не понравилось, почувствовал в душе, внутри почувствовал со своей стороны предательство по отношению к своему детищу.
На самом деле, помимо занятий вот брендом, у меня есть коммерческие направления, в которых я развиваюсь, собственно говоря, которые приносят основную прибыль. А франк — это отношение к франку, оно как к ребенку, как к сыну, которого ты родил и растишь, а когда он вырастает, он несет твое имя. Вот, собственно говоря, так оно и происходит. 2,5 года я занимаюсь тем, что взращиваю свое детище, и плоды, они уже сейчас четко видны. Ну, судя по тому, что я здесь нахожусь, да, плоды есть, плоды приносятся. Дай бог, Заурбек. А вот следующий вопрос такой. Вот франк, почему такое название, откуда пошло, что оно означает? Может быть, ты во время того, как это решение принять, какие-то другие варианты еще рассматривал, там другое название, там, не знаю, пантера, барс, ну, что-нибудь такое, расскажи. Ну, в 2014 году, когда я занимался исключительно коммерческой деятельностью в рамках спортивной экипировки, интернет-магазин назывался Fight Life. Но за логотип я взял барса, голову барса, агрессивно настроенную, с пониманием того, что Тырганак Танештам фала Тырганагам Тырканам. И уже после расконсервации своей деятельности нужен был апгрейд, нужно было новое начало. И, собственно говоря, так как за основу логотипа была взята голова барса и дух, он нам близок, это национальные мотивы. Мы взяли название франк. На тот момент оно было не то, что не особо популярным, а совсем не популярным. Каждый человек, 2 из 3 интересовались, что такое франк. В общество, судя по всему, принесли мы своей деятельностью понимание значения слова франк. И на сегодняшний день можно с удовольствием наблюдать то, что звание франк, оно приобретает все больше и большие масштабы. Можно посмотреть на интернет-площадках, каждый третий называет свою страницу франк, каждый свой бизнес старается подогнать под франк, под название франк. Ну вот как-то так, это здорово. Ну, исходя, опять же, из внутренних каких-то побуждений. Ваши странички в соцсетях, я часто вижу, бывают розыгрыши, там, спортивные подарки ты даришь всем спортсменам. К национальным праздникам у вас бывают большие скидки, да? Вот расскажи, пожалуйста, вот спустя столько лет, сейчас твое производство, ну, что из себя представляет? Сколько у тебя людей в штате, например, рабочих мест? У вас как бы свои цеха или как вы заказываете где-то в стране? Вот я знаю, некоторые модели одежды вы заказываете за рубежом, да, например, потому что в России нет достаточно хорошего качества, или почему это, ну, с чем связано это? Для начала стоит заметить, что развитие нашего бренда, традиционной коммерции, за основу развития традиционной коммерции взята нетрадиционная схема развития. То есть есть такое понимание, как сфера прямых продаж, это где заключаются договора, контракты на производственных линиях, на отшив определенной там партии одежды. Мы же пошли больше, чуть-чуть масштабировали это понимание и заключили на постоянной основе контракты с несколькими фабриками. Мы даем им техническое задание, лекала свои отправляем. То есть проводится предварительная масштабная работа, и когда уже все нюансы соблюдены, мы отправляем готовое техническое задание на производство, и в соответствии с этим техническим заданием каждое производство отшивает необходимые нам элементы. Чем обосновано то, что мы работаем не с одним производством вплотную, а с 3? Да все просто, на самом деле одно производство не может быть по всем позициям лидирующим. То есть у них есть какие-то флагманские позиции, есть позиции, которые не так хороши, скажем так. Так как мы брендируем нашу экипировку, не просто это болванки как бы реализуем, а брендируем их и преподносим знак качества, мы должны отвечать и соответствовать тем амбициям, которые у нас есть. Тут речь идет, скорее всего, о задумке того, чтобы предоставлять нашей аудитории самое лучшее качество. Допустим, европейское производство является лидером этой индустрии в Европе. Проводятся соответствующие конкурсы и так далее среди производств. На сегодняшний день наше европейское производство является лидером в этой индустрии, российское производство на высоком уровне и азиатское производство тоже ни разу стыдно не было. То есть вот так. Сам лично летаю на фабрике,
да, проводим контроль качества, переговоры и так далее. Ну, то есть работа ведется достаточно серьезная. Хотел спросить про экипировку. Тяжело ли вообще со спортсменами работать, согласовывать какие-то моменты, чтобы было удобно? Вы, допустим, есть какие-то технические вопросы, которые, допустим, может быть трудновыполнимы, да? Как вот происходит договор? Спортсмен приходит, тебе скажет: Заурбек, вот нам на так-то, так-то, да? Может, какие-то вот бывают трудности переговоров или как обычно это происходит все? Но самое сложное в переговорах это бывает понять задумку человека, именно дизайнерское решение, то, что он видит. Получая от заказчика предварительный бриф, то есть техническое задание, нужно бывает его довести до ума, потому что спортсмены видят по одному, да, то есть в рамках своей деятельности я вижу немного по-другому, могу что-то предложить, порекомендовать, усовершенствовать. И в 10 случаях из 10 мои рекомендации всегда находят отклик в сердцах на заказчика, и заказчик всегда как бы больше ориентируется на то, что я подскажу. Что касается технического аспекта экипировки, на самом деле проблем с этим нет. Мы предлагаем самое высокое качество, передовые технологии, то есть футболки с технологией влагоотведения, Dry Fit, там это достаточно такой узкая специфика, поэтому выбирать не то, что не приходится, выбирать не нужно, потому что когда ты видишь хороший автомобиль, ты хочешь этот хороший автомобиль, если у тебя есть возможность, ты покупаешь его, ты уже дальше не ходишь и не выбираешь. Тут то же самое. Мы предоставляем комфортное соотношение цена-качество, поэтому касаемо технического аспекта не бывает таких каких-то пожеланий особых. Ну, может быть только длина изделия, там бойцовские шорты, там длина разреза на этих шортах. Это никаких проблем в этом нет, это не проблема. Каким ты видишь свое производство, свое ателье, скажем так, лет через 5-6, вот, масштабирование или как это, в каком виде? Может быть, скоро появятся кроссовки, франк-шоп, например, да, обувь там какая-то, зимняя одежда, например, ну, есть какие-то мысли, идеи, может быть? Ну, для начала стоит упомянуть то, что своего производства я никаким не вижу, потому что в философию нашего развития оно не вписывается. Если за основу развития взята нетрадиционная схема ведения бизнеса, то надо ее придерживаться, тем более, что за 2,5 года она довольно успешно себя проявила. Это дает большую фору, скажем, перед ребятами, которые выбирают традиционную схему развития. Поэтому своего производства мы не планируем. На самом деле мы даже в начале 2020 года, ну, нашей командой, да, говоря мы, я уже говорю о команде сформировавшейся. У нас есть менеджер, у нас есть управляющий, то есть коммерческий директор, ну и есть я. Нас 3 человека. В начале 2020 года мы даже не подразумевали, что будет необходимость открытия стационарной торговой точки, представительства. Уже к концу 2020 года, все мы знаем, он для всех был тяжелым, сложным, кризис, но как я раньше уже упомянул, что кризис — это время возможностей. Мы на конец 2020 года уже видим четкую необходимость расширять свое представительство в регионе при сохранении контрагентов, на базе которых представляется наша продукция. Мы также открываем офис, на базе которого будет торговое помещение. И, даст Бог, своя мастерская. Год пандемия тяжелая была, которая затронула много отраслей жизнедеятельности, торговые центры и так далее. Все было закрыто. Вам как приходилось переживать, как вы с этим справлялись? Было очень сложно. Первые дни была растерянность и непонимание того, как продолжать. То есть даже были критические мысли о том, что все пропало, все было напрасно. Но когда у человека есть какая-то конечная цель, путеводная звезда, то человек не сбивается с пути. В нашем случае, допустим, мы перепрофилировали производство футболок, которые абсолютно перестали пользоваться спросом, потому что была паника, не было понимания, что будет завтра, но была острая необходимость в санитарно-гигиенических средствах, таких как маски элементарно. Мы перепрофилировали свое производство футболок под производством масок санитарно-гигиенических. Первое время продавали их, ну вот произвели и продали.
занимались параллельно регистрацией этих масок в Роспотребнадзоре, получили сертификацию Роспотребнадзора на реализацию такого рода продукции и продавали ее с автомобиля, как в 90-е годы. Да, то есть с багажника автомобиля, с салона автомобиля, как приходилось. Оформляли доставки, то есть предлагали максимально комфортные условия для аудитории. У аудитории был выбор: либо заказать доставку, либо самовывозом. Если человек хотел, то есть чтобы заказать доставку, нужна была предоплата. Если человек там сомневался в нас или еще что-то, он приезжал сам, приобретал и как бы был доволен. Из 10 человек, из 10 покупателей, человек 8-9 точно возвращались. А еще за счет того, что мы брендировали эти маски, наносили логотип свой, это с точки зрения маркетинга был, наверное, самый правильный шаг в 2020 году в рамках деятельности нашей. В предыдущем вопросе ты упоминал традиционный подход и нетрадиционный. Для зрителей, кто не понимает, так в двух словах расскажи, в чем отличается, как бы, в чем прикол? Традиционный подход, традиционная сфера бизнеса — это открыл стационарную точку продаж, вложил денег, товар получил, продал его. Вот это есть традиционная схема продаж. Нетрадиционная схема продаж, она основана на философии развития сетевого маркетинга. То есть основной дистрибьютор один, который является и заказчиком, и дистрибьютором, и продавцом. За счет этого мы сокращаем конечную стоимость продукта, которая является более доступной по ценовой политике для аудитории. То есть заключаются договора с разными производствами, каждый на индивидуальных условиях. Далее по нашему заказу, по нашему техническому заданию производится продукция, мы ее распространяем уже, занимаемся рекламой, распространением и так далее. То есть все риски берем на себя. Риски, конечно, есть, но за счет того, что мы делаем, мы готовы предоставлять аудитории довольно-таки приемлемые цены. Потому что оригинальная футболка с дизайнерскими решениями, да еще и с такими технологиями, как мы предлагаем, за 2000 рублей, но сравнимо с китайскими Armani и по ценовой политике Armani и там, что там еще бывает, продается, да? То есть вот так стараемся делать. Зорбек, что бы ты мог пожелать нашим землякам, осетинам, которые проживают за пределами Осетии, в других городах, Москва, Питер, в России, молодежи нашей? Может, есть пару слов у тебя напутственных? Ну, наверное, пожелал бы землякам все то же самое, что желал бы сам себе. Это с высоко поднятой головой нести имя своего народа, своей семьи, фамилии. В трудных ситуациях не опускать руки, всегда оглядываться назад и смотреть, кто за спиной стоит. А за спиной у нас семья, которую нельзя имя семьи опорочить ни в коем случае. Также есть у молодежи скептическое отношение к образованию, к учебе. Каждому свое. Если человек преуспевает в спорте, то ему нужно обратить внимание на самообразование. Не на академическое образование, на самообразование. Если человек преуспевает в академическом образовании, то я бы рекомендовал заниматься хотя бы физкультурой. Почему? Потому что сила без ума толку не имеет. Ум без силы тоже слабо. Зорбек, спасибо тебе за то, что нашел время сегодня пообщаться с нами. У нас для тебя есть небольшой презент от всех осетин Санкт-Петербурга, от петербургского отделения общественной организации «Июзинат». Вручить тебе вот такую благодарственную грамоту. Я процитирую: за популяризацию культуры и традиций осетинского народа и вклад в развитие спорта, пример для молодежи. Зорбек, это тебе. Спасибо большое. Я думаю, ты достоин. И второй пакет, памятный приз, тоже тебе. Спасибо большое. Может, пару слов скажешь для людей? Байват, Казбек, для меня, как для человека, который долгое время прожил в Санкт-Петербурге, этот город в истории моей жизни оставил неизгладимый след и в особенности впечатлений массу. Для меня является честью принять такое благодарственное письмо и подарок от вас,
от отделения Юзинат. Вафантава кухта куда в тёй. Сартфандагл ваштердживем бал куда ахамарфам хсау балаварканат. Спасибо, Зорбек. А возможно ли, что когда-то через много лет ты вернешься в Петербург жить опять со своей семьей уже, со всеми делами? Время покажет. Да, спасибо.